Вот уже 30 лет Минзаля Галямова трудится в 205-й аптеке. Начинала с рядового фармацевта, а после получения высшего образования в Пермском фарминституте стала работать в рецептурно-производственном отделе. А последние 3 года занимает здесь должность провизора-аналитика. Именно она тот специалист, который проводит контроль лекарств, которые изготавливаются в самой аптеке. Без ее анализа ни один препарат не будет отпущен с прилавка. Фармацевт готовит лекарственную форму. Вот, допустим, сделали они раствор. И я уже конкретно определяю качественное содержание. То есть, вот, если заявлено раствор новокаина, мы определяем, присутствует ли это вещество в данном растворе. И потом определяем его количественное содержание. То есть вот если это 2% раствор, насколько соответствует правильное содержание лекарственного вещества. И потом это все фиксируется письменно, в журналы заносится, присваивается номер анализа. Потом мы выносим уже в отдел по отпуску изготовленных лекарственных форм. Знаменитая не только в Нефтекамске, но и далеко за его пределами. Речь идет об одной из старейших госаптек, особенность которой не просто продажа лекарств, а их изготовление. Здесь производят более 70 препаратов самых разных направлений, от известного всем антигриппина до сложных дерматологических мазей. Наличие в аптеке рецептурно-производственного отдела – это множество преимуществ. Все делается строго по рецепту, к каждому пациенту индивидуальный подход. Учитывая возраст, вес и особенности больного, устанавливается дозировка каждого компонента. Индивидуальный подход к пациенту, этим и отличается именно аптечное изготовление, поэтому мы его хотим сохранить. Именно не заводской, стандартизированный, ко всем одинаковый подход, да, стандартная доза, и все обязаны такую принимать. А аптечное изготовление – одно из главных преимуществ, но есть и другие преимущества. Индивидуальный подход к пациенту в зависимости от возраста, массы тела и так далее, других критериев. Времени на изготовление препаратов уходит разное, от 15 до 40 минут. Все зависит от количества компонентов, из которых они состоят. Отличается аптечное производство не только индивидуальным подходом, но и приемлемыми ценами. К примеру, капли в нос здесь стоят около 120 рублей. Это на порядок дешевле брендовых и разрекламированных лекарств. Если антигриппин, вот в период эпидемиологических заболеваний сейчас мы отпускаем порядка 200 упаковок. То же касается проторгола. Проторгол не меньше 50-60 флаконов. Кроме этого, есть другие сложные капли в нос. Фурцелин с адреналином порядка 20-30. Микстуры от кашля очень хорошо тоже идут, около 50-40 флаконов в день. Микстуры от кашля, успокоительные глазные капли, суспензии, эмульсии, множество растворов для физлечения и многое другое. Изготавливаемые здесь лекарства используются в гинекологии, педиатрии, дерматологии и других сферах. А также они очень популярны у родителей маленьких детей, которым необходимы препараты без консервантов. В республике аптек, специализирующихся на производстве лекарств, насчитывается единицы. Поэтому их заказывать здесь стремятся многие жители близлежащих городов и районов. Регина Магазова, Розаль Тазиддинов. Информационная программа «Нефтекамск-24».